Самая важная часть в ваших тренировках – это бег, спарринг. Важная часть – это избегать ночные клубы и тусовки и девушек. Вы хотите правду? И быть в постели наедине с собой в 9 часов вечера. Если вы придете к этому, то вы справитесь. И это правда, я говорю вам правду. Вы все говорите о беге, об ударах по мешку, пробежках и витаминах. И избегать девушек – это самое главное.